Первый звонок прозвенел для учащихся нашей школы. Более 500 мальчишек и девчонок собрались на торжественную линейку. С поздравительным словом выступил директор школы Сергей Владимирович Креминский. Он поздравил школьников с Днем Знаний, пожелал успехов в учебе, а также сказал. Поможем стать достойными людьми. Слова хочу сказать выпускникам Сегодня вы вышли напрямую, когда нужно сосредоточиться, быть внимательными и понимать, что вы хотите а, достичь в этой жизни. Потому что впереди вас ждет действительно сложная пора, а государство постоянно ужесточает требования к знаниям. Директор ресурсно-методического центра Эдуард Викторович Боровский, один из тех, кто был приглашен на наш праздник. Поздравил ребят отдельно для аудитории школьного телевидения. Уважаемые учителя, родители, э Поздравляю вас всех с началом нового учебного года. Особые слова хочется пожелать первоклассникам, которые впервые переступили в порог школы, которые отправятся в долгий, но интересный путь за знаниями. Всегда рядом с вами будут ваши учителя, которые придут к вам на помощь, если нужно. Уважаемые учителя! Желаю вам творческих успехов, побед, мудрости, здоровья. Желаю, чтобы у вас были послушные ученики и чтобы вы всегда добивались своих э, результатов. В добрый путь, уважаемые ребята и взрослые. В добрый путь за знаниями. Удачи вам. Успехов и высоких результатов и побед. В торжественной части программы особое внимание было уделено самым маленьким, тем, кто первый раз пришел на школьное мероприятие. Впервые для них была разыграна сценка с участием героев известной сказки «Приключения Буратино». У школы появилась неизменная традиция отпускать воздушные шары, загадав желание. На линейке это сделали первоклассники, встав в круг. Выпуская шар из рук, каждый надеялся стать отличником. Приготовили, Раз! Право этот первый звонок предоставили Дмитрию Ковалеву, и ученику 11 класса и ученице первого класса Земкиной Дарьи, после чего все отправились на урок мира. Давайте, давайте. Молодцы, девочки, а сколько у нас мальчиков, мальчики встаем. Мальчики встают. Давайте посмотрим, сколько мальчиков девочки считает.